Мої вітання усім глядачам в ефірі. Програма Власний погляд сьогодні. Ми говоримо про ситуацію на Донбасі та про найоптимальніші шляхи її вирішення у нашій студії. Керівник центру звільнення полонених, офіцерський корпус, офіцер-переговірник Володимир Рубан. Доброго дня, пане Володимире. Здравствуйте, ви достатньо відверто та критично оцінюєте намагання української влади вирішити ситуацію на Донбасі. А чи могло все піти за іншим сценарієм, аби вчасно були прийняті ті чи інші рішучі рішення? Да, конечно, все могло бы развиваться абсолютно по другому и по мирному э, сценарию, а, но э, власть приняла другое решение. У нас были предложения и от Днепропетровской стороны частично согласованные с Донецкой, и тогда еще э, в то время не было ни лавайских котлов штурма штурмов Мариуполя. И мирно, дипломатично в составе Украины мы могли разрешить этот конфликт. Скажите, когда саме и, и кем конкретно с посадовых осіб было допущено фатальные помолки? Когда был этот период? Если в армии полку ставится неудовлетворительная оценка, то виноват всегда командир полка. В какой период? Этот период э, июль-август до Дня независимости. А, чи може бути це все ж таки не помилкою, не прорахунком, чи, может а, може бути комусь з української стороны бути цікавим затягування цього конфлікту? Э, видите ли, ряд управленческих решений кадровом назначении. Э, это уже не ошибка, это уже система ошибок, э, которые видит не только я, но и вся Украина. Э, поэтому основной вопрос у нас кадровый. Как э, мне кажется и как кажется э, большинству коллег, с которыми я работаю и с которыми мы э, сейчас работаем по ситуации над Донбассом выйти из данной ситуации, ну, всегда сложнее. Позже всегда сложнее, но возможно. А что вы имеете на увазе под кадрами? Они не профессиональные, или им ставятся просто другие задания какие-то? Страна в состоянии войны. Гражданской войны. Непонятной войны с элементами агрессии. С наемниками с двоих с двух сторон а, гражданские люди не понимающие абсолютно ничего в войне не могут ей управлять а на сегодняшний день тем более в ситуации когда основную часть армии у нас выполняет милиция этих функций армейских военных функций а, сегодня как никогда должны быть Должно быть последнее слово за военными. У нас же, как сказали одни, один политик Усавика, вы что, вы представляете, это военкомы с трясущими руками будут управлять нашими городами? Так вот именно военкомы и должны управлять городами на сегодняшний день. Управлять... Я не скажу управлять государством, но за ними должно быть весомое слово. И структура уп управления государством в период войны должна быть совершенно иной. Все государство должно быть поставлено <coughs> на военные рельсы. У нас э, уже нельзя назвать угрозой потери территории, поскольку часть территории мы потеряли. В былые времена за это... Наказание было бы жестоким. У нас же э, эти люди допустили, они сейчас при власти и допустили к власти откровенных э, противников, если можно даже сказать, э, в некоторых случаях врагов. Втрачена территория, вы имеете на увазе э, та территория, которая сегодня представляет Донецкую и та Луганскую так называемые народные республики? Втрачена територія це полуостров Крим, а, судя по всьому, це і Донецька, Луганська територія теж ви неодноразово були в центрі подій на Донбасі. От наскільки э, перше ваше враження, та й взагалі з кожним приїздом туди, воно відрізняється від того, що усі громадяни щодня бачать по засобам масової інформації, що чуємо ми від офіційних звітів посадових осіб. Наскільки все там інакше? Чевид поведая тому, что мы бачим. Видите ли, я говорил о том, что э, граждане наши и с одной, и с другой стороны, они ведь тоже наши граждане, э, они довольно до боли себя не уважают, и это еще постсоветский синдром, э, смотреть в телевизор и видеть в нем правду. Э, Современные манипуляторы успешно этим пользуются. У нас нет прямого отображения информации о ситуации, которая происходит. У нас есть пропаганда, есть контрпропаганда, и от этого зная, как на самом деле там развиваются события, еще противнее. Противнее э, и смотреть наш телевизор, да, мы его в большинстве уже и не смотрим. Uh, и противнее понимать, что подходы, казалось бы, новой власти ничем не отличаются. Точно так же оболванивается народ, точно так же выдается картинка. Uh, реальная жизнь, она другая. Ситуация uh, там, она еще больше критична? Uh, в, в своем направлении она катастрофичнее. А в том, что э, люди хотят жить, и они не террористы и не сепаратисты, мирное население, э, конечно, у нас подается так, как э, сподвижники, так как нам внушают ненависть, нас заставляют перейти какой-то Рубикон, после которого мы на подсознательном уровне бы ненавидели донецких или луганских их родственники у нас ведь в Киеве много донецких и луганских людей они не борются за э, право быть донецким и проще раствориться здесь и быть киевлянами э, и от этого тоже э, тоже обидно что вроде страна которая показала миру такой новый феномен как майдан а здесь же так легко Ділиться і підтримує призиви з телевізора? тут я хочу вас процитувати. Ви говорите, що ситуація на Донбасі це, хоча і викривлене, але все ж таки відзеркалення майдану, яке е, треба почути та зрозуміти. От поясніть, е, якщо ці люди а таких там дійсно на Донбасі багато, не хочуть жити в Україні, яка називається Україна. От як влада має почути цих людей і ну виконати чи піти на їх бажання? Мне сложно говорить от имени власти, но поначалу эти люди просили больше свобод. Мы даже рассматривали предложенный господином, господином народным депутатом Бабковым Александром закон о местном самоуправлении, который позволял всем областям, всем регионам получить больше свобод, чем можно было бы получить при федерализации. Тогда власть не то, что не пошла, она не стала разговаривать и не даже не села за стол переговоров. В результате мы получили несомненно без э, помощи со стороны помощь была. мы получили очаг, конфликт, который нам не нужен был. Я думаю, что если бы в этот период президента был кучма, а еще лучше кравчук, у нас не было бы такой ситуации. эти мудрые дядьки разрулили бы ситуацию. То, чего не смог сделать ни Турчинов, ни Порошенко. То э, есть это про счет наивысших посадовых осей? Без сомнения. Крым – это просчет Турчинова и компании. Донецк, Донбасс – это просчет Порошенко и компании, и тех спецслужб. На сегодняшний момент э, уже потеряно. Какие шаги, какие заходы сегодня могут вернуть ситуацию назад? Возможно. Это возможно, но возможно создать комиссию национального примирения, комиссию мира, комитет мира. Мы ведь понимаем, что Россия не возьмет к себе Донецкую и Луганскую область, так как она взяла к себе полуостров Крым и возможно положение Приднестровской республики, но на Донецке, на Донбассе, оно не совсем перспективно. Необходимо, необходимо думать и разговаривать. Можно найти выход из любой ситуации. І може і це може бути все ж таки мирний шлях? Я думаю, що якщо хорошо подумати, то так. Да, можна мирним. Всі коли-то закінчувалися. Скажіть, ви маєте дуже е, таку різку і відверту позицію і щодо української влади. Чи не перешкоджають вашій діяльності з огляду на вашу таку позицію відверто? Чи не намагаються перешкоджати? Откровенно скажу, проблемы начались у нашей группы сразу после того, как президент Порошенко заявил, что он на нашей стороне. Он так откровенно мне сказал, и через два дня все службы бросились собирать против меня компромат, поскольку в офицерской среде принято предупреждать, если на тебя идет государственная травля то я был предупрежден. А, на подконтрольном СБУ сайте досье инфо даже выложили несколько моих биографий, откровенное вранье. А, все бы ничего, если бы не впутали туда семью и детей. Более того, на минских переговорах или в телефонных переговорах с той стороной... Украинская власть пыталась представить меня в негативном свете. Даже Безлеру, Бесу, отправили смс с якобы компроматом на меня. Представьте, ну вот эта власть, я, конечно, не штирлиц, но заходя на ту сторону, я никак не ожидал, что меня подставят и сольют с этой стороны. Ви ж досвідченные військовые, а чи не запросили бы вас до співпраці, чи вы бы на це не погодилось? До співпраці с кем? Та же влада. Ну, э, мы сотрудничаем с властью. Без, э, без сотрудничества этого бы э, не получилось, поскольку э, в основном все-таки у нас идет не освобождение, а обмен пленных. Эти пленные содержатся либо в наших тюрьмах, либо э, слідчих ізоляторах а, Сотрудничество є. Але якщо ви ну можна говорити про те, що ви успішно займаєтеся визволенням українських полонених, вже понад п'ять сотень людей за вашою допомогою визволено. Ну напевно, що ви могли би бути корисною людиною і на інших питаннях, зокрема, і в переговорному процесі. Я вам скажу, що Києвляніно. Мне приятно, что власть э, посчитала меня и нашу группу киевлян-офицеров, а мы все киевляне, посчитали, что мы э, Днепропетровские. Так было и заявлено, что если мы будем участвовать в переговорном процессе в Минске или на другом уровне, то это усиление Днепропетровской линии, усиление линии Коломойского. Э -э было бы смешно, конечно, если бы не так грустно. Днепропетровск – прекрасный город. Будучи там, мы, не зная его, но успели влюбиться. С военной точки зрения, это прекрасный стратегический пункт для работы по Донбассу, по городу Донецку и по городу Луганску сложно с Киева все время проводить рейсы на эти города. Намного удобнее с Днепропетровска. С экономической точки зрения, помощь Днепропетровской администрации и та поддержка днепропетровцев населения она воодушевляет и дает возможность работать мы не смогли бы это сделать за свои деньги, или как последний раз мы вынужденно 8 человек провели в городе Донецке, это немалое средство, и решиться бросить недешевый автобус, который поломался, вызвать другой автобус. Вся эта работа требует значительных денежных средств. На это способен, к сожалению, только Днепропетровск. Не только финансово, Дніпропетровська команда єдина, яка способна мозгами і не жадніші. Якщо мені потрібні самоліти, то у мене будуть самоліти. Чи можна сказати з, з усього того, що ви говорите, що все ж таки визначальним є якась не українська ідея, не а, припинення війни, а все ж таки оці фінансові інтереси вони ж все ж таки, а, мають визначальне значення сьогодні? Боротьба з Дніпропетровськом і з Києва, ви маєте ну... Боротьба між фінансовими групами, тобто, що вона, що вона є більш а, а, має а, да. вирішальне значення, ніж а, війна в країні. Так, да, фінансові інтереси, наверняка, побіждають а, здравий розсудок. Це є відповіддю на все те, що відбувається. Так, да, так вона і є. Я вам дякую за цю розмову на завершення, а все ж таки щодо вашої а, діяльності з визволення полонених, а, як, як зараз просувається цей процес, як довго все ще а, це відбуватиметься, скільки людей ще залишаються в полоні? Смотрите, ми знаємо, о том, що заявлено на сьогоднішній день 654 людини, які знаходяться у нас в списку пленних. Они находятся в плену. А, туда входят и люди, которые перешли на ту сторону, не выдержали плена, и им пришлось принять условия для того, чтобы сохранить жизнь или сохранить а, психическое состояние какое-то. Туда входят люди, которые находятся на территории Российской Федерации. Туда входят люди, которые мы знаем, что они в плену, но мы не знаем, у кого они конкретно. СБУ дала цифру о том, что 376 человек и 41 добровольческого батальона. Так вот, хотел бы поправить у нас только батальона Донбасс. 90 человек, 66 из них в Иловайске, а еще другие батальоны есть. То есть услышать от господина Вовка такие цифры э, не ожидал. На сегодняшний день есть договоренность о 40 человек, обмен 40 на 40, который произойдет. Вот сегодня как раз решается вопрос, каким образом, какая переговорная группа, в какое время. Знаю с доклада начальника СБУ о том, что у нас 213 человек по статье сепаратизма и терроризма осуждено. Вот этих 213 человек можно было бы договориться и сегодня уже освободить, учитывая, что снег, мороз, недостаточно еды и раз сентябрь, октябрь, ноябрь растягивать обмен. Ну сколько можно было бы за это время поменять людей? Ведь это ж не две банды меняются, это целое государство. Уже можно было тысяч тридцать поменять, а мы не можем никак поменять несчастных там 700 человек. І вимушений вам подякувати за цю розмову. Наш час, на жаль, завершено. Дякуємо вам за ту справу, яку ви робите, і за те, що знайшли час і прийшли до нашої студії. Навзе глядачам нагадую, що гостем студії власний погляд був керівник центру звільнення полонених офіцерський корпус, офіцер-переговірник Володимир Рубан. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.